Привет, наши дорогие читатели! Я Андрей, я пишу новости на нашем чудесном портале, беру всякие музыкальные интервью. В новом году я хочу вам пожелать больше новой музыки, больше всяких тусовок, больше всяких прикольных концертов и всего-всего самого хорошего, а главное здоровья, чтобы вы могли везде сходить. Привет, меня зовут Орли Малис. Я ее мама. Да, мы поздравляем вас с Новым годом. Читайте Калининград.ру, слушайте хорошую музыку, читайте крутые книги. А сегодня оторвитесь, пейте много за любовь, за здоровье, за новое счастье. Ура! Всего доброго. Привет, я Даша, автор статьи на Калининград.ру. Сели сегодня 31 декабря рядом с этой елкой. Очень хочется верить в то, что в этом году все-все исполнится и сбудется. Вырастет борода у тех, кто давно ее растит. Наконец пропадет живот у тех, кто давно мучает себя диетами. И вообще, бородатый дед принесет каждому свой подарок. Кому-то шубу, кому-то айфон, а кому-то просто друзей, любовь и счастье. Хотела бы пожелать вам исполнения ваших желаний, самых заветных. А вообще, читайте Калининград.ру и будьте счастливы. Всем привет, меня зовут Ксюша. Поздравляю всех с Новым годом и желаю вам в следующем году быть более решительными, смелыми, добиваться поставленных целей, приумножать добро в этом мире и, конечно же, верить в чудеса. Всем привет! Меня зовут Кристина Миллер, и я спешу поздравить всех наших любимых читателей с Новым годом. Желаю вам в 2015 году безудержного веселья, крутых тусовок и самых прекрасных людей вокруг вас. Читайте за Калининград.ру, много не пейте. С Новым годом! С вами Смолик. Новый год — это самый удачный праздник, в нем больше нет волшебства. Не будьте мудаками, нажритесь сегодня как следует. Всем пока! Все. Привет, друзья! Меня зовут Рома, я хочу поздравить вас всех с Новым годом. Любите близких, цените тех, кто рядом, уважайте ваших родителей, бабушек и дедушек, почаще их навещайте. Цените каждый момент, в котором вы живете, и вообще не будьте такими, как Смолик, а то у вас тоже будет такое пузо. Счастечка, здоровечка, всего наикращего! Ставьте большие пальцы вверх!